Здравствуйте, мои дорогие друзья! С вами Нина и канал Адарки. Если вы видите и вам нравится то, что на экране, то оставайтесь со мной, я вам расскажу, как я это делала. Отвечу на все вопросы, которые вы мне уже задавали по вышивке. Так что не проматывайте, не пропускайте. Если вы не вышиваете и не хотите вышивать, вы можете отключить звук и просто наслаждаться вышивкой, тем более, если вы хотите это все ускорить. Вот. Но я думаю, что принесу пользу всем, если вы просто это видео не будете проматывать, а смотреть от начала до конца. Ну и, конечно, если вы смотрите рекламу, то этим вы помогаете блогеру. Оказывается, не просмотром, а именно просмотром рекламы вы помогаете блогеру. И вот видите, моя коллекция вышитых очешников пополнилась еще одним. Был пион, а теперь вот такой шиповник, дикий шиповник. Ну что, пойдем? Нарисовала, вы видите, я таким белым карандашиком. Если вы знаете, где можно купить, заказать что-то типа как гелевая ручка и белым прям рисует, то я буду вам очень признательна. Смотрите, здесь я включила зигзаг машины. Какая здесь задача? Научиться понимать, как крутить пяльца, чтобы стежки зигзага, а они же только вправо-влево, да? То есть мы крутим особым образом, подкручиваем пяльцами деталь, чтобы стежки, мы так прицеливаемся, да, ложились ровно. И вот индусы, арабки, они это делают на какой-то космической молниеносной скорости. Ну, для этого надо много вышивать. Я сейчас вот это вспоминаю, но пока у меня не до автоматизма. Моя следующая задача – научиться стегать вот так зигзагом вручную. И очень быстро, здесь я показываю, что, видите, два цвета, два полутона, и сейчас желтый буду украшать. А там белый со светленьким, они смешались, и не совсем видно. Но зато вышивка такая, более такая естественная, красивая, цвета переходят красиво. Вот. Поэтому, конечно, они все вот эти индусы и арабки вышивают на промышленных машинах. Но для меня остается загадкой, как там делается зигзаг. Они начинают на бешеной скорости, узенький лепесток, потом он расширяется и потом заужается. Мы можем, вот я, например, так могу на машинке, но это надо очень крутить пяльца. То есть есть машинка с функцией уменьшения зигзага. Вот на компьютерной, вот и он стоит зигзаг, и все, ты его никак не сделаешь, никак не уменьшишь. Это у меня так. У меня обычная, не вышивальная машинка. Вот вы спрашиваете, обычная швейная машинка, ну, компьютеризированная. Вот. А на простой, которая не компьютерная, там зигзаг можно сделать короче, длиннее. То есть, но, опять же, на такой скорости нет, это надо остановиться, переставить. На ходу нельзя менять функцию на машинке. Чуть уменьшить, и можно уменьшить зигзаг. Но та машинка у меня не встроена в стол, и уже я набалованная дамочка, и уже я не хочу просто на машинке вышивать без стола. Почему? Вот надо приставной к ней подогнать, потому что пяльцы свешиваются, и тогда все криво будет. И не столько криво, сколько натяжение ткани меняется. То есть нужно на ровной поверхности. Коробки там подставлять, я уж не знаю, если у вас нет приставного столика. Натяжение ткани – это ключевой момент. Да, боюсь, что я забыла сказать. Я уже не знаю, какой раз озвучиваю. Все что-то, в конце что-то происходит. То голос садится. Чтобы не было потом растягивания ткани, и вот когда вы из пялец вытащите, и там все сморщится, нужно подложить не клеевой, а отрывной флизелин. С клеевым у меня получилось, но когда я прогладила утюгом, там все сморщилось. Я не знаю, что я сделала не так, поэтому я пошла, задачу себе поставила, нашла в магазине отрывной флизелин, не клеевой, подчеркиваю.
и вместе с ним я заправила в пяльца. Так, что еще? Так, натяжение. Натягивать нужно, но со всей мощи. Начинаешь тянуть, оно выпрыгивает из пялец. Тут тоже надо приноровиться. Здесь вы видите, я взяла другие пяльца. Это пластиковые, они там впуклость и выпуклость. То есть вот такие. И очень трудно в ней ткань натягивать, потому что пяльца друг к другу прикладываются, как замочек, да, с ключиком. Ну, в общем, надо тоже приноравливаться. Какие пяльца? Тут уже, ну, самое главное, чтобы у пялец был замочек, который позволяет усилить зажим или ослабить, например. Так, про натяжение. И постоянно во время шитья нужно, смотрите, что когда вот иголка вверх поднимается, и она ткань за собой как бы, то есть ткань подпрыгивает. Это вот первый признак того, что пора натянуть ткань, то есть остановиться, все вытащить, то, что делать не хочется, и опять натянуть ткань, подправить. Это же сказывается и на качестве вышивки. Ой, я как училка вам все прям рассказываю. Кто-то скажет, это много говорю, ну а как, если я делюсь, вот, например, вот эти тонкости, которые я сейчас говорю, вот у нас есть девушки, которые очень хорошие, прям вышивают красиво. Я специалист, я как так себя красиво называют, и по вышивке, онлайн-курсы там проводят. А вот такие вещи, они не говорят то, чем я сейчас вам делюсь. Вот совершенно. Может быть, они за деньги это говорят. Вот. И показывают, да, затравливают. И думаю, ну все, сейчас нам расскажут. Вот, не знаю. Вот сколько я курсов всяких проходила, ну, правда, не по вышивке, все, так сказать, коучи, они делают так, чтобы так говорить, чтобы почти ничего не сказать, чтобы потом вас заманить на следующее изделие или на следующий урок. То есть такую затравочку делают, заманивая на всякие марафоны и прочее. К сожалению, это есть. Но наверняка есть и очень добросовестные. Вот. Я вам все это бесплатно говорю, поэтому не говорите мне, что я много болтаю. Вот, все, что вспоминаю, все рассказываю. Так, листочки. Листочки, конечно, эти нитки очень красивые. И если делать одним цветом листочки, просто зеленые, это тоже будет красиво. Ну, конечно же, если мы делаем одну половинку посветлее, ниточки берем, вторую половинку потемнее, да, конечно, это очень красиво. А потом, если взять подходящие по цвету, либо очень светлые, либо очень темную нитку и сделать прожилочки, ну, это, конечно, высший пилотаж. Но это такие вещи, которые, конечно, делают изделие неповторимым. Уж на что я не люблю джинсу. Ну, как? Нет, с джинсой работать мне понравилось. Я шила несколько сумочек, я шила органайзер, у меня все видео эти есть. Я шила платье, шила папку из джинсы. Очень много отзывов, очень. Органайзер вам понравился, там корзиночка, мужские рубашки мужские и джинсы миксовала. Очень много там и просмотров, комментариев много. Вы меня так благодарили. Вот. Потом, что еще из джинсы? И вот сейчас я шью по джинсе. И я понимаю, на джинсе вышивка просто бесподобно смотрится, хотя что тут красивого, просто черная джинса. Ну, в общем, я отложила кусок и хочу сумочку еще шить. Не люблю я сумки эти шить. И вообще ни очешники, ни косметички, ничего это мне, так сказать, это вынужденная необходимость. Ну, что-то ты вышила, что-то сшила какой-то блок. Надо во что-то это превращать, потому что всегда вы спрашиваете, а куда это девать?
Ну, чтоб не лежало, вот шьешь какое-то изделие. Но все-таки есть девочки, которые потрясающе шьют сумки, и они так набили руку. Ну, что вот мы шьем эти сумки? Ну, все равно это вот, ну, не такая это красота изящная, как у тех девочек, которые профильно шьют сумки, да, или косметички. Вот, поэтому, конечно, мы все с вами умеем и шить и сумочки, и косметички, да и там, собственно, не так и сложно. Ну, вот мне не очень, честно скажу. Иногда прям хочется шить косметичку, ну, прям вот хочется вот вспомнить. Но я бы вот просто вот вышивала бы вот такие вещи, а уже вы сами шейте. Поэтому, если вы любите шить, я вам вышью, что хотите. Ну, конечно, в разумных. Вот тигра я пока даже не представляю, как я буду вышивать. Нет, конечно, вот такие высоко, такие художественные большие рисунки, но всякие цветочки, орнаменты, узоры. Ну, я думаю, если поставить задачу, я и павлина вышью. Только это вот как это перевести все, вот проблемка с переводом на ткань. Вот здесь я просто меловым карандашиком нарисовала. Ну, что тут он, примитивный рисуночек. Ну, вы видите, да, оранжевая серединка, желтую я вставила. Вот, веточки так произвольно нарисовала. Вот, бутончики, да, похожие бутончики. Вот листик не очень удачно разместила здесь, ну ничего. Так, и сейчас вот вы видите, поблескивает. Это я взяла металлизированную нить. Она называется «Под светлое золото». Это там, где продаются нитки мультиколор, такие разноцветные. Там же и лежат там такой, как под серебро. Прям так и пишут, под серебро. Или, а это под светлое золото или под золото. Прям так на этикеточке написано. По-моему, рублей 60 стоит катушечка, 200 метров. Ну, в принципе, я, ну, конечно, набрала по 2, по 3 такого. Вот. Поэтому, конечно, я хотела бы повышивать. Даже если у меня и будет лежать это, пускай лежит. Знаете, как бывает иногда, что-то делаешь, что-то такое не находишь, а потом натыкаешься на свою работу, НЛО, да, незаконченный лоскутный объект, как мы говорим. Этот объект нам прям, ну, как нельзя кстати. Или бывает, вот действительно, захотелось сшить косметичку, да, а у нас есть сшитый блок какой-то красивый или пицца. Вот. Еще хочу попробовать по пицце вышивать. Ну, это, может быть, даже будет и сложновато. И еще хочу, знаете, где, как повышивать? На фатине. Тоже хочу эту технику попробовать на фатине. И потом, ну, конечно, вот такие веточки уже там не повышиваешь, хотя, может быть, тоже можно. И потом вырезается вот этот цветок. И потом, пожалуйста, на сумочку, также на очешник, но его нужно будет пришить. И вот это сделала я за вечер. Знаете, вот села на одном дыхании в ожидании мужа с работы. Думаю, скоро приедет. Думаю, пока он едет, думаю, дай-ка я сейчас сошью. И как-то так вот быстренько это все родилось. Пока я искала картинки, вот некоторые вы пишете, ой, вот я не могу решиться. Да, вот иногда вот что нас задерживает? Картинка. Как ее перевести? Не все мы художники, не все умеем рисовать. Но это вот простенькие, это любая из вас нарисует. И веточку эту вы сделаете, и листики, ну что тут сложного? И бутончики не такие уже сложные. А вот перевести, конечно, сложно. Есть какие-то машинки просвечивающиеся, ну, не знаю. Все, конечно, у нас вот для рукоделия очень дорого. Вот все показываю, в этот вечер уже блестит, не блестит. Ну, вот здесь немножко вот видно. Вот оно, под светлое золото называется. Вот такая ниточка. Знаете, она практически меня не подвела. Да, конечно, по очень толстому, где много-много-много стежков, конечно, сложновато. Но нужна иголка для металлизированной нити. Это обязательно. У меня она есть. Да, и вышиваю я иглами, они 75, называются вышивальные иглы для швейных машин. Но по джинсе, по-моему, я просто 90-й вышивала, потому что толстоватенькая такая ткань. И есть машинка у меня, вот эта компьютеризированная, она очень капризная.
ей подавай четкая игла под ткань, поэтому очень трудно, вот вы часто спрашиваете, а вот и как, а вот у меня такая машинка, а я на ней смогу. Вы знаете, у каждой машинки свое, все индивидуально, это все сложно. Иногда вот мастерица объясняет вот так, вот так, вот так, а у них там Жаном или Джанаме, как там правильно, у кого-то Бернина или там другая ПАФ там и так далее. У них у всех разные настройки, это машины такие для меня космические. У меня Астролюкс, обычная машинка какая-то. Я даже не знаю, они продаются или нет. Одной 15 лет, а второй еще больше. Слушайте, бабочку я нарисовала. Начала вышивать синим. Думаю, сейчас попробую. Вышла синим. Мне так не понравилось синее на черном. И я не стала снимать. И потом я и так попробую. И такой цвет, и такой. В общем, я потом над этой бабочкой глумилась как могла. И не знаю, как часто бывает, цветочек мне очень нравится, а вам кому-то обязательно, я уверена, понравится бабочка. Для меня, конечно, она у меня не получилась. Вот мне так кажется. Вот я не знаю, что ей не хватает. Я и темная, я и светлая, и с люрексом, вернее как, и металлизированной. Ну, совсем, вот совсем. Хотела там глазки бисером, хотела что-то еще такое. Но я поняла, что это уже не исправишь. В общем, какая есть, такая есть. Если вот не рассказывать так, не объяснять, то, может быть, кому-то она и понравится. Бабочка и бабочка. Вот. Ну, как-то я хотела какую-то прям особенную вышить. Ну, особенно не получилось, просто бабочка. Успокаивает то, что она на обратной стороне футлярчика. Вот это лицевая сторона. Значит, что здесь я делаю? Я положила на термостежку, сколола чуть-чуть там и по контуру обошла. Сначала обязательно близко-близко к вышивке, в общем, по контуру пройтись и обшить все детали. А потом это полиэстер. Я не стала этой черной атласной ниткой, вискозной ниткой. Вот, ведерочка там вы сейчас у меня видели, эти нитки очень рассыпаются, разматываются, поэтому они у меня лежат в ведерочке и потом подаются в машинку. Это вот лучший вариант для меня. Ну и вот вы видите, там колечко я вшила. Это для того, чтобы можно было с помощью карабинчика ручку или резинку или какую-то тесемочку привязать. Вот бывает, этот очешник ищешь в сумке, не можешь найти, да? То есть, чтобы можно было дернуть за веревочку, да, и очешник уже у вас в руках. И сейчас вам Сонечка продемонстрирует, моя ласточка, что, оказывается, это можно использовать не только как очешник. Ну, вот это 8-й телефон iPhone, это раньше он у меня был, теперь он у Сонечки. Вот видите, он зашел спокойно, только с футляром, конечно, ну, защитная есть оболочка у телефона, конечно, сложнее. А вот без телефона он туда влетает. Фу-то, без этой силиконовой обложки, телефонной защитной, он заходит спокойно. Вот видите, и очешник, и можно подвесить. Сшит он с посредством бисера. Ну, а это второй. На него тоже есть видео, постараюсь оставить ссылку. То есть черный это прямоугольник, обшила его полоской тафты зеленой, подходящей по цвету, пришила по лицу, отогнула наизнанку, по изнанке пришила, и потом просто вот боковые швы соединила с помощью бисера. Надеюсь, вам понравилось.